Мой сын написал мне: «Мам, ты с нами не едешь». Его жена захотела, чтобы отпуск был только для ее близких. Я коротко ответила: «Ясно». А ближе к ночи отменила все денежные переводы и заблокировала счет, который был у туристической компании. Пусть теперь отдыхают за свои деньги. Что было дальше, расскажу позже. Но сначала, пожалуйста, поделитесь, из какой вы страны и сколько вам лет. Нам очень приятно знакомиться с вами, нашими читателями. Спасибо, что вы с нами. Приятного чтения. Сообщение пришло поздно, когда я уже собиралась спать. «Мам, ты не едешь с нами», — написал Андрей. Его жена Ольга решила, что отпуск будет только для ее родных. «Ты уже все оплатила, свою часть сделала», — добавил он. Я сидела на кухне, в полумраке, в старых домашних штанах и потертом халате. Очки сползли на кончик носа. В доме было тихо, только холодильник монотонно гудел. В руках я держала последний тюбик детского крема от солнца, который укладывала в сумку для внуков. Каждому тюбику я подписала имя — Саша, Лиза, Максим, чтобы ничего не перепутать. На столе лежали маленькие пакетики с подарками. Я сама сделала каждому брелок с надписью «Привет из Сочи» и приклеила наклейки с теплыми словами от бабушки. Весь вечер я завязывала ленточки, подбирала яркие цвета, и вдруг телефон засветился. Сообщение от Андрея. Я перечитала его 5 раз, медленно, словно не могла поверить. Потом пришло еще одно. «Мам, не обижайся, это не против тебя, просто так всем удобнее». Я не ответила, просто положила телефон экраном вниз, смотрела на него, пока свет не погас. Он даже не позвонил, не попытался объяснить, не сказал спасибо, не придумал мягких слов, чтобы мне было легче. Просто сообщил, как объявляют о задержке поезда или смене маршрута автобуса. Я сидела и думала, когда, в какой день я перестала быть частью их мира. Я замечала раньше, как Ольга поправляла меня при внуках, как вздыхала, когда я начинала рассказывать о наших с Виктором поездках в Сочи, о тех временах, когда мы только стали мужем и женой. Как она перестала звать меня на семейные вечера, устраивая их у своей мамы и сообщая мне за день. Я думала, это от усталости, от бытовых дел, от ее характера. Но это сообщение стало последней каплей. Ольга всегда смотрела не на меня, а куда-то в сторону, как на человека, который принес счет и больше не нужен. Но даже при этом я не ожидала, что Андрей, мой сын, который рисовал меня в плаще с надписью «Моя мама — герой», который дарил мне цветы каждую весну, который писал теплые открытки ко Дню матери, поступит так. Я посмотрела на сумку в углу, там лежали 2 легких платья, которые я не надевала 5 лет. Фотография Виктора, которую я хотела поставить на стол, чтобы мы все вместе вспомнили его. И коробочка со свечами, пахнущими лавандой, его любимый аромат. Я так ясно видела, как мы стоим на берегу без обуви, как внуки держат меня за руки, как я говорю, дедушка любил это место. И еще больше любил его, потому что был там со мной. Но этого не случится, потому что меня не пригласили. Я оплатила дом у моря, купила билеты, заказала машины, экскурсии, детские игры, завтраки. Часами говорила с туристическими менеджерами, проверяла, чтобы кровати были удобными, чтобы для мамы Ольги были пандусы, чтобы еда подходила всем. Я отдавала этому все свои деньги последние 3 года, а теперь я стала просто строчкой в их плане. Строчкой, которую зачеркнули как ненужный пункт. Я сидела в тишине долго, слушая, как тикают часы на кухне. Тени от лампы под кухонным шкафом растекались по полу, как чернила. Внутри меня не было ни гнева, ни обиды, только тихий, тягучий стыд. Стыд за то, что я так долго ждала, надеялась, верила, что мы все еще одна семья. Я взяла телефон, хотела набрать номер Андрея, но что сказать? Мне больно? Он и так это знал. Ты изменился? Он и без меня это понимал. Возьмите меня с собой. Я не могла, не после всего. Телефон вернулся на стол, а я встала, прошла в комнату и села за старый ноутбук. Подарок Виктора. Экран мигнул, будто тоже не хотел просыпаться. Я открыла папку «Фонд Сочи». Итог 3 лет моей жизни. 1 894 320 рублей и 84 копейки. Каждая копейка с любовью, с мечтой. Я начала копить, как только вышла на пенсию. Продавала старую мебель, вечерами учила школьников английскому, отказывала себе в простых радостях. Все ради этой поездки, ради того, чтобы быть вместе. На экране горела кнопка «Заморозить счет». Одно нажатие, и все остановится. Но я не нажала сразу. Открыла новый документ и написала заголовок «Те, кто никогда не был в Сочи». Первой в списке стала Галина Петровна.
Она пела в церковном хоре, но дальше своего района не ездила. Каждое лето сидела у подъезда, рассказывая, как мечтает увидеть море. Второй — Валентина Степановна. Ее сын перестал звонить, когда у нее нашли болезнь. Она пережила 2 химиотерапии, но все равно улыбалась на воскресных встречах, будто все хорошо. Третий — Людмила Ивановна. Ее муж ушел осенью, и с тех пор она почти не выходила из дома, только на библейские занятия, с его старой фотографией в сумке. Потом Тамара Сергеевна, которая растила внуков, чья мать ушла. Но на их выпускные ее не звали. Надежда Николаевна, за 70 лет ни разу не видевшая море. И Светлана, которая как-то на лавочке сказала: «Марина, у меня нет ни одной фотографии у моря». Я сохранила список, вернулась к банковской странице. Кнопка «Заморозить счет» смотрела на меня. Всплыло окно. «Вы уверены, что хотите остановить все операции?» Я глубоко вдохнула. Пальцы дрожали. Столько лет я шла к этой поездке, столько ночей переводила тексты, чтобы заработать лишнюю 1000. Но вспомнила, как Андрей написал то сообщение, как Ольга вздыхала, как меня вырезали из семейных фото. Я нажала «Да». Еще одно окно. Все карты будут отключены. Подтвердите. Снова «Да». Экран мигнул. Счет заморожен. Транзакции остановлены. Разблокировка только с подтверждением владельца. Я закрыла ноутбук, убрала его в шкаф, вернулась на кухню, взяла один из брелоков для внуков, развернула упаковку, положила на стол, потом второй, третий, пока все 6 не лежали передо мной. И впервые за месяцы я подумала, а может, это знак? Может, эта поездка не должна была быть с ними? Я посмотрела на старый 3-литровый баллон за банкой с мукой «Мой фонд мечты». 3 года жизни. Вспомнила, как отказывалась от новых тапочек, как мерзла ночами без отопления, как пила дешевый чай, как переводила тексты, щурясь в экран. Все ради семьи, которая теперь сказала: «Ты сделала свое». Но в тот вечер я поняла, пора сделать что-то для себя. Я снова открыла ноутбук, вбила в поиск групповые туры в Сочи для пожилых. Таких почти не было. Тогда я решила, будет особый тур для тех, кого жизнь обошла вниманием, кто привык отдавать и ничего не брать. Я легла спать рано, не с горечью, а с чем-то новым, с искрой надежды. Утро началось непривычно. Я проснулась без будильника, будто внутри меня что-то знало. Сегодня все изменится. Заварила крепкий чай с лимоном, как любил Виктор. Села в его наблюдательное кресло у окна. С улицы доносились звуки. Машины, лай собаки вдалеке. Телефон лежал экраном вниз. Я знала, долго ждать не придется. В 8:15 утра, как по часам, телефон завибрировал. Первое сообщение от Андрея. «Мам, с картой что-то не так. Оплата не проходит. Проверь счет». Я сделала глоток чая, не ответила. Через 5 минут еще одно. «Мам, срочно. У нас паника, все отклоняется». Я смотрела на часы. 8:22. Потом звонки. Один, второй, третий. Через каждые 3 минуты, потом без остановки. Телефон звенел, приходили голосовые сообщения. Я не слушала. В голове была картинка. Они в аэропорту, у стойки регистрации, с чемоданами, с детьми, с родителями Ольги. Ее сестра, небось, уже ворчит. Ольга с кислым лицом, как тогда, когда сказала: «Ну, мамина мама тоже пришла». Андрей мечется, ищет терминал, звонит в турагентство, старается не паниковать. Я сделала еще глоток чая. 8:27. Новое сообщение, уже другим тоном. «Мам, если это из-за того сообщения, давай поговорим». Тишина на кухне стала громче. Я открыла почту. Письмо от турагентства. «Уважаемая Марина Николаевна, бронирование отменено, деньги возвращены на ваш счет». Я прочитала дважды, медленно. Воздух стал легче. На телефоне больше 10 пропущенных вызовов от Андрея, Ольги, ее мамы. Я поставила телефон на беззвучный, взяла кружку, подошла к окну. За кормушкой, которую Виктор прибил к дереву, мелькнул воробей. Весна. Я просто стояла и дышала. В тот день я пошла гулять. Мимо магазина, через сквер. Поздоровалась с соседкой. Она спросила: «Марина Николаевна, в отпуск?» Я улыбнулась. «Пока нет, но скоро». Дома телефон все вибрировал. Голосовые, сообщения. Последнее от Андрея. «Мам, мы влипли. Разблокируй счет. Потом разберемся». Я переложила телефон в ящик стола и тихо сказала: «Нет». Разбираться нечего. День прошел спокойно.
Я не включала телевизор, не слушала радио, держала телефон на беззвучном. Протерла пыль, разобрала старые фото, отложила книги для чтения. В голове была ясность, усталая, но твердая. Я открыла блокнот, вернулась к списку женщин. Галина мечтала о юге. Валентина не видела моря. Людмила всегда ставила других выше себя. Тамара заботилась о других. Надежда пережила столько, что не смела мечтать о хорошем. Светлана была для всех удобной. Вечером я зашла на сайт турагентства, выбрала ту же виллу, тот же срок, но для других. Попросила номера с видом на море, общий стол для завтраков, фрукты и соки по утрам. Заказала экскурсию на яхте, ту, что планировалась для детей, но теперь для других. Когда все подтвердили, я закрыла ноутбук, села в кресло, взяла брелок с надписью «Сочи», посмотрела на него и убрала в ящик. Утром телефон снова зазвонил. Звонили Андрей, Ольга, ее мама. Сообщение. «Мам, мы не можем улететь. Что с картой? Брони рушатся, дети плачут. Давай договоримся». Я не ответила. К обеду пришло письмо от турагентства. Средства за отмену брони возвращены. Рады помочь с новыми планами. Я прочитала дважды. Заварила чай с медом, села за стол. На нем-то только моя чашка и фото Виктора в новой рамке. Я смотрела на его улыбку и чувствовала не обиду, а уверенность. Я больше не кошелек для чужих желаний. Я человек, мама, женщина, которая заслуживает уважения. Вечером я написала 6 сообщений. 6 женщин, 6 судеб, одна общая боль — быть забытыми. Каждый написала почти одно и то же. «Здравствуйте, это неожиданно, но не хотите ли поехать со мной в Сочи на неделю? Все оплачено, без умов, просто отдохнуть, почувствовать, что вас ценят». Отправила. Сердце билось, но не от страха, а от волнения. Ответы пришли через 15 минут. «Вы серьезно? Почему я? Я сейчас заплачу». Я улыбнулась. Кто-то должен был вас увидеть. В ту ночь я спала спокойно, без вины, без страха, с чувством, что сделала правильно. День отлета пришел быстро, как утренний рассвет. Мы встретились у вокзала. Женщины стояли немного растерянные, с чемоданами и сумками. У кого-то старая куртка, у кого-то летнее платье, купленное на спех. Галина сжимала пластиковый пакет с термосом и бутербродами. Валентина то и дело поправляла волосы, пряча волнение. Людмила смотрела на меня, будто ждала, что я скажу «Шутка, расходимся!». Но я только улыбнулась. «Готовы?» Мы загрузили багаж в автобус, который вез нас в аэропорт. По дороге я рассказывала про виллу. У каждой своя комната. Вечерами будем сидеть на террасе с видом на море, по утрам, свежие фрукты и кофе. Кто-то молчал, кто-то шепотом переговаривался. Валентина вдруг сказала: «Знаете, я думала, такое только в фильмах бывает, чтобы кто-то просто взял и позвал». Я ответила: «Бывает, но редко». В Сочи мы приехали к закату. С трапа пахнуло теплым соленым воздухом. Все молчали, глядя в окна, словно боялись пропустить этот миг. Вилла оказалась такой, как я мечтала, светлая, с большими окнами. В каждой комнате терраса на море. На кухне фрукты, цветы и записки от персонала с добрыми пожеланиями. Я поставила фото Виктора на большой стол в новой деревянной рамке. Женщины вошли, и некоторые сразу заплакали. Тамара тихо сказала: «Я не помню, когда была в таком месте». Надежда провела рукой по подоконнику. «Как будто я в чужой жизни, но мне тут рады». Вечером мы вышли на террасу. Они садились за стол, робко, как гости, боящиеся что-то испортить. Я разливала чай, ставила фрукты и сказала: «Вы здесь не случайно. Вы заслужили это, потому что слишком долго отдавали другим. Теперь ваше время просто быть». И тогда начался смех, сначала тихий, потом громкий. Людмила рассказала, как однажды заблудилась в своем дворе. Галина вспомнила, как в молодости мечтала танцевать босиком на пляже и вдруг сорвалась, сбросила босоножки и побежала по песку. Все хлопали. Валентина показала фото сына с грустью, но без слез. Тамара травила анекдоты. Надежда смеялась над каждым словом, а Светлана сказала: «Я думала, такие дни только у других, а сегодня он у меня». Я смотрела на них, на свет в их глазах и понимала: вот мой настоящий семейный вечер, тот, что я ждала годами, с людьми, которые рады мне. Поздно я вышла на балкон, посмотрела на море, на пляж, где мечтала стоять с внуками, и вдруг поняла: я не скучаю по тем, кто обошел меня стороной. Утром я проснулась от запаха кофе. Галина уже хлопотала на кухне, Валентина резала фрукты, Людмила достала старую камеру, чтобы снимать не на телефон. Я стояла в дверях, чувствуя теплую живую суету, которой мне так не хватало. Мы поехали на экскурсию по побережью. Сначала яхта.
Валентина вцепилась в поручень, но улыбалась так, как никогда. Галина щелкала своей мыльницей. Волны, чайки, улыбки. Тамара обняла меня и сказала: «Спасибо, что вытащила нас из наших стен». Надежда стояла у борта, ловя ветер лицом, и слезы катились по ее щекам, но она их не вытирала. После яхты обед в кафе на берегу, шашлык, компот, глупые истории. Светлана рассказала, как чуть не сбежала с гармонистом, Людмила как напилась шампанского на выпускном внучки. Каждая словно сбросила груз. Вечером я зажгла лавандовую свечу, поставила рядом с фото Виктора. Мы сели в круг. Я предложила: «Скажите, что бы вы хотели услышать в трудный час?» Галина: «Ты достойна радости». Валентина: «Ты заслужила отдых». Людмила: «Ты важна». Тамара: «Ты можешь быть счастливой». Надежда: «Ты не лишняя». Светлана, помолчав, сказала: «Ты видишь меня?» Я посмотрела на Виктора и сказала: «Ты всегда была больше, чем просто деньги». Тишина была теплой, настоящей, как между близкими. Позже я открыла телефон. Десятки сообщений от Андрея. Последнее: «Мам, верни хотя бы часть депозита, мы в долгах». Ни слова о сожалении, только деньги. Я закрыла экран, открыла блокнот и написала: «Те, кто заслуживает моего времени». Дни в Сочи пролетели, как счастливый сон. Утра начинались с кофе, смеха и споров, идти ли Валентине на пляж или читать на террасе. Галина фотографировала все: виллу, чашки, море. Людмила ставила цветы в стаканы. Красота должна быть всюду. Тамара перестала вздрагивать от звонков. Надежда улыбалась просто так. Светлана призналась: «Я боялась, что это сон». Я обняла ее. «Это твое счастье». Однажды мы вышли на пляж перед закатом. Каждая принесла что-то свое. Галина — камушек, Валентина — ракушку, Людмила — вот молитву на бумаге, Тамара — шаброш, Надежда — фото мужа, Светлана — горсть песка. Я взяла свечу. Мы встали у воды, зажгла пламя. Каждая положила свой предмет. Тишина была сильной, без громких слов. Вернувшись, я увидела сообщение от Андрея. «Мам, мы перегнули». Ольга говорит: «Это недоразумение. Поговорим? Ради детей». Я вспомнила холодные ночи, конверты с деньгами, ожидание приглашения. Ответа не будет. Ночью мы собрались на террасе. Светлана включила мелодию, Галина пошла танцевать босиком, за ней Валентина, Людмила. Тамара кружилась, смеясь, как в юности. Я смотрела на них, на фото Виктора, и шепотом сказала: «Видишь, родной, я нашла семью, которая рада мне». Утром мы паковали чемоданы. Галина снимала даже недопитый чай. Валентина сказала: «Марина, я думала, дальше района не выберусь». Я ответила: «Вы все этого достойны». В аэропорту я открыла письмо от Андрея. «Мам, все пошло наперекосяк. Мы в долгах. Верни депозит. Мы же семья». Ни слова о моих ночах, мечтах, холоде, без отопления. Только деньги. Я закрыла ноутбук, налила мятный чай, открыла окно. Чайки пели вдалеке. Я смотрела на кормушку Виктора и чувствовала свободу от чужих ожиданий, вины, попыток заслужить любовь. Через пару дней позвонила Галина. «Марина, а на Байкал осенью есть тур, недорого». Я рассмеялась, открыла блокнот и написала: «Байкал, осень, с лучшими людьми». Поставила точку. Спасибо, что прошли этот путь со мной. Если эта история тронула вас, поставьте лайк, напишите, случалось ли с вами такое, как бы вы поступили. Это помогает нам делиться новыми историями. Расскажите, из какой вы страны, сколько вам лет. Нам радостно знакомиться с вами. Будьте здоровы, живите долго и по-настоящему. Подписывайтесь, чтобы не пропустить новые рассказы. Они ждут вас.